знаете, что делать. Еще один парень, который руководит процессом, это DJ Max Gray. Его сегодня не подсвечивают, но его прекрасно слышно. Окей, стартуем. Let's final battle beginning. Ага. Beginning. Get down, baby. Get down, baby. Get down. Yeah. Okay. Seriously. Черная магия. Оп. Yeah. Это еще не все. Вот так вот. Окей, Мазолини, твой ответ. Клап. А теперь на русском. Хлопаем. Хлоп. Come on. Yeah. Dialogue. Давай, Димон против Ромы. Фристайл мастер. Серия. Видно. Давай, Димон. Держим ритм. Ближе к 18. Окей. Давай, Нинджа. Давай, Брик. Big Killer. Come on, Mikey. Mikey, Брик. Могучий кирпич серия. Right? Come on, Mr. Denchi. Yeah. До этого рокового момента сейчас мы узнаем, кто победил в этом батле. У нас нет тайбреков, у нас открытое решение. Я прошу вас подняться, я прошу посчитать вас от 5 до 1. Все вместе для того, чтобы решить, кто сегодня становится чемпионом этого вечера. 5, 4,
Украины, а также Mr. Denchik. One love, guys. Peace, love, unity, and have fun. Really keep it real. Оставайтесь с собой. Любите друг друга, любите музыку. Приходите в следующем году. Мы вас любим, мы готовы дарить вам нашу любовь. Дарите нам свою. Увидимся. До скорых встреч. Пока. Ребята, и пока вы все не ушли, хотелось бы донести информацию. 12 мая в Калининграде будет проходить ивент, который называется «Джем, выйди из круга», в ходе которого будет отбор на Ялта Summer Jam 1 на 1. Про – это сила и мощь контест. И дети до 15 лет. Победители получают вайлдкарт, оплачивают дорогу и всякие ништяки. Йоу. А теперь давайте. Еп! Еп!